Приняли в работу Audi A6, 3 литра бензин, коробочка у нас 0B5, DL501. Автомобиль находится без движения, предварительно ошибки по печатным платам. Так, разобрали коробочку. Что за... Блять, еще раз такая хуета нахуй! Да все, тихо, тихо. Разобрали коробку от Audi. По состоянию масла видно, да, у нас темненькое оно, поэтому идем дальше. Сейчас вам все расскажу, что произошло. Как ранее я говорил, у нас замена печатных плат, потому что по ним были ошибки. Дальше непредвиденные обстоятельства, это у нас сгоревший пакет К1, К2 сцепления. Все сгорело. Поэтому мехатроник у нас пойдет в ремонт, соленоиды пойдут на стенд, печатные платы пойдут под замену и, к сожалению, в сборе корзина сцепления под замену. Never go home. Straight chillin' in my crib, I never